Моя самая главная боль — это мыть полы. Клянусь, это единственная вещь, которую я не могу заставить себя сделать. Все что угодно, хоть маску на лицо, хоть 10 шагов ухода, но только не это. Потом в моей жизни появился этот пылесос. Если коротко, он одновременно и моет, и пылесосит. Он сам втягивает грязную воду, сам отжимает, и я реально просто веду его одной рукой. Все, на этом мои усилия и заканчиваются. Бьюти — это ведь не только про лицо и волосы. Это и про то, чтобы быть в чистом, уютном пространстве, где тебе хорошо. Больше я не трачу деньги на клининг. Я убралась буквально за 5 минут и пошла делать свои дела. Поэтому делюсь с вами тем, что реально сделала мою рутину легче.